Добрый день. Сейчас мы с вами рассмотрим работу для повышения вашей оценки. Так, вы должны делать вот такой вот сайт. Вверху у вас находится навигация. Пункт 1, пункт 2, пункт 3, пункт 4. При которой вы нажимаете, приходите на эти страницы. На них находится какое-то описание. В пункте 2 должен быть навигация, должна быть навигация с разрывающимся списком. Когда вы нажимаете на стрелочку вниз, у вас здесь выпадает еще одно меню, здесь тоже определенные пункты. Потом под вашей навигацией находится слайдер. На слайдере заголовок первого слайда и описание. Всего должно быть у вас три рисунка в слайдере. Вы нажимаете на стрелочку влево, вправо у вас переходит на следующий рисунок. Если нажимаете на стрелочку влево, переходит на предыдущий рисунок. И также у вас слайдер должен сам прокручиваться в течение определенного времени, как происходит вот у меня. Ниже вашего слайдера должен быть какое-то название страницы и также текст. Текст можно брать произвольный, хотя бы вот как у меня 4 абзаца. Довольно-таки интересная, не особо сложная работа. Удачи!